Давай, Человек-паук. Подожди, сейчас это пройдет. Давай, Человек-паук. Еще. Покажи, какой у тебя камень. Давай, сильно. Молодец. Ого! Такой отвлекай. Как-то помелся. Этот маленький камень. Нашел? Что ты ищешь? Сокровища? Ну вот сокровища, я выйду. Вот. Покажи. Ух ты. Вот. Мама, я сейчас что-то нашла. Что? Смотри, какой черный камень. Посмотри, какой. Подожди, мама, ты еще что-нибудь? Смотри, какой камень. Смотри, какой камень. Ну, это бросок. Ух ты! Ну, это Спайдермен, конечно. Сень. А ну рукавники. Если бы солнце было более ясное небо. А ну рукавники. Не, купаться нельзя, вода холодная, сынок. Ты хочешь в этом бассейне купаться? Нет, маленький. А, внутри Ну да, маленький. здоровее, проживут существенно. Расскажешь про муху-цокотуху? Это сцена, становись и рассказывай. Муха, муха, цокотуха, балалучная выха. Пошла муха на базар и купила лампу. Самовар. Собаки, Тараканы. собаки. Я вас чаем угощу. Приходили к мухе-бложке. А собаки непростые. Их зачетки золотые. Приходила к мухе Блохи. бабушка пчела. Пчела. Муха, цокотуха на моду.
тараканы. Куда эти валяния это? Или волнена там на бассейне? Приходили к мухе Блошке, приносили ей сапожки. И танцует танец. Да. Браво! Не все. А сейчас? Ура! А сейчас Лиза выходит. О! Ура! Ура! Будет Юрий. О! А сейчас? А сейчас? А сейчас выходит пират. Прилетает Человек-паук и спасает мир. Да. А сейчас сцена выходит люди. А зомби выйдет сегодня? А сейчас выходит зомби. Вот зомби. Готово. Смотри, какой ты Васька. Пошли на улицу теперь. На улице такая погода, очень иностранная сюда перевели, да? Котик. Ух ты. Котик, котик. Котик, котик. Котик. Вот так делай. Очки всякие. Ого, сколько всего. Не три нос. Ой, ой, Всякие значки. Сегодня погода хорошо. Вася. М. Ну ты такая Маша. Ну дай мне померить ее. О боже. Ну дай мне ее померить. Нет, он папа, папа. Ого, какой страшный. Боже мой. Гордей. Ужас. Ты перепутал, ты задом наперед. Браслетики всякие. Браслетики, да, смотри, сколько всего здесь, да? Ты выбирай, 10 штук выбирай. И будем дома с ними играть. Давай, один. А развивай. Хорошо. А еще кто-то игрушек мне. Ну, маленького динозаврика. Еще вот этого. Игрушек мне. Все, вот эти? Да, тебе кто-то игрушек мне. Давай мне. Я хочу кто-то игрушек. Ну пойдем в магазин, зайдем. Ну, пойдем. Сфоткал, да? Нормально? Смотри, какие всякие динозавры. Вот такие вот всякие динозавры. Да, какие большие. Я выбираю. Постараюсь. Когда выберу. Sakatlanmasından sonraki kapatılıyor. İlahi adalet yorumları var. Çok ya, o ne? İlahi adalet sakatlık onu diyenler ondan bahsetmiyor. Çok art niyetli insanlar. А есть это плавать. Есть слоны. Yorum yaptım ben sana insanların paylaştığı fikirleri söylüyorum. А вот это, мама. Вот это. Вот. Есть. Это булавочки. Красиво. Вот. Резиночки для волос, для девочек. Это животное. Да. Это красиво. Kuş çay kokuyor. Şu anda saydığım bir Такие мультики о драконе. hani bunlar
Bunlarla У нас же есть уже мячик. görmezsin gene gibisinden hocam ya ama sevgili Kerem Can bunu söylediği gibi Galatasaray bu kadar söylüyoruz. Кого ты берешь? İçinde. Ve Это takımla sen devre arasında bir iki Не знаю, надо